я один депутат на сегодняшний день, который участвует в таких формированиях активных по обороне области, вот, по месту. Поэтому спасибо как ребятам, что доверили мне этот процесс вести. А процесс какой? Сближение с депутатами на сегодняшний день. Я по себе уже отбыл 4 года, знаю, что такое фракционная работа, что такое партийная работа. Это когда человек, если он порядочный, то он работает. И я вам скажу, роль его личного мнения там играет 10-20%. Получается у нас как вот за эти 5 месяцев, как Максим сказал, то есть мы вроде бы с депутатами переговорили, там имеется полностью поддержка, и в 11 часов вечера уже как бы поддержка имеется, утром принимаются почему-то другие как бы, решения. Мне понятно, что согласно, почему начали с ВКонкома, да, все прекрасно знают, вот, уже добавляли об этом, что выконком на сегодняшний день ну, фактически имеет громадные полномочия. То есть, в свое время, имея возможность фракционно, партийно, то есть вопросы прошли, которые депутаты проголосовали, но они да, в иконкому больших полномочий. Вот. И он фактически на сегодняшний день ни депутатским корпусом, ни, говоря уже, громадским корпусом не э, контролируется. Поэтому, я думаю, начнем с маленького. Хотелось, чтобы к нам присоединились все желающие в этом. Вот. Большая просьба к вам. Вы есть... На сегодняшний день я считаю, ну, я имею в виду прессу, журналистов, вот, самая основная как бы, э, вера в вас, в нас, как общественных организаций, ну, что вы донесете до людей, покажете этот процесс, потому что на сегодняшний день, правильно, вот ребята говорили, мы не хотим ни от кого брать каких-то денег, каких там, давать кому-то обещаний и так далее. То есть приятно то, что случилось то, что ждали многие. То есть мы хотим работать на громаду в первую очередь. Ну, я думаю, это у нас очень получится.